Смотрите, что это? О нет! Неужели это Томас Шелби из «Острых козырьков», который стал табуреткой? Распаковка нахуй. Не можем мы тебе покупать вкусняшки каждый божий день. Каждый день покупаешь коньяк и врешь, как лошадь. В-р-от. Получается в рот. В рот, а до конца. В рот что? В рот хер. Еще раз. В рот хер. В рот хер, да? Да. Замечательно. 宝宝会撒娇啊，表带我妹妹呀。别屁给你。今天看齐，墙上写着心相连的32。Yalah, kamu makan yang benar dong sampai belet hitam gitu. Ini bener makannya. Здрасте, здравствуйте. Я могу помочь? Укусил. Укусил, да? Сейчас я да, вылечу, сейчас. Все, вот сюда скажи Макс Корж. Макс Корж. Господи, но это просто фантастический аромат. Медово-барбарисовый. Ой, go, ой, more passion, more passion, more passion, more energy, more footwork. Попросила мужа купить 2 пакета молока. Вот. Вот. 2 пакета? Правильно? Ну и как мне с ним дальше жить, а? Voy a la playa, había subido la marea. Некий фокус, как я умею крутиться на стуле. Короче, новый привоз кефира. Esta negra mía suena lindo. Взял бы ты себе в жены девушку с ребенком? Нахуй мне это надо? У меня нет категории на прицеп. Да не нужно.
Парень пукает и не извиняется. Что делать? Ой, блядь. Пиздец. А сама-то хуячишь, небось. Шептунчик нахуй пустила, шептуна. Хуя, блядь. Запах. Это не я. Нахуй, не. Небось не признаешься никуда. Ой. Лучше так, в открытую, хуячить. И все знают, что это я пернула. So I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? Между ними было столько дерьма, но они все равно остаются вместе. Кто? Твои ягодицы. Ягодицы? Придурок. Иди сюда. Где человек? Извините, а можете мне снять, пожалуйста? Да, давайте, конечно. Рубль 38. Оплата будет картой. Хорошо. Карты такой, да? Ну. Беларуси. Минска. Минск. Пройдет. Посмотрим. Похоже, проходит. Что за аферизм какой-то? Технологии новые. Darth Vader. Dark Vador. Твиттера из Казахстана показала, как выглядел ее диалог с отцом на протяжении нескольких лет. Чай поставьте, чай поставьте. Подкупите хлеб и масло подсолнечное. Чай поставьте, чай поставьте, чай поставьте, чай поставьте. Подкупите свеклу и редиску и кефир в зеленом упаковке. Чай поставьте, чай поставьте, чай поставьте.
Мне за эту разработку такую премию дадут. О, я уверена, мы с тобой поедем в отпуск куда-нибудь далеко. Наконец-то мы с ней вместе так проведем. Стиль — это все. Когда ты долго вглядываешься в бездну, бездна также вглядывается в тебя. Фридрих Ницше. iPhone 14? Могли бы это называть без этого? Можно я вас сниму? Для Ютуба, не поверит. Анатолий, Анатолий, ты от муки, ты от Some hard work, not another day's of work. Hard work, that's what they say. Hard work, I earn my pay. Hard work, I get off the rock, I move. Okay. Leave the sheep.你别笑，做一个专业的演员吧。
She looked out the window, she walked out the door. But she followed him and he said, what you looking for? Oh, no, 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 no. Извините, а что это у вас, том-ям? Господи, ну сядьте вы за свой столик-то, ребят. Дайте, пожалуйста, наш чуть-чуть. рис не снимайте. А ой, это у вас еще что такое? Это рисы и ракушки. Дайте, пожалуйста, чуть-чуть. Попробовать. Что это такое? Все. А креветку? Ребят, вы знаете, сколько это стоит? Сколько? Научитесь зарабатывать деньги, потом будете вкусно кушать. Ну, чуть-чуть. Дай, пожалуйста, креветку попробовать. Вот вам лук и все. Ну, ракушку можно одну. Чищено? Только одну. Ну-ка, вот, конечно. Вот там чесночок еще остался. Наглели. Спасибо. Приехали. Отсядьте за свой стол. Туда? Да. Там такие назойливые. Там нет еды. Вот, кстати, чтобы вы понимали. Мама, топик хотел. На топик. Отдай. Дождик. Зарядил. Ты посмотри, что делается. Ну, лето. Какое еще-то лето. Опять дождик. Ты посмотри. Зарядил. Это надолго. Льет и льет. Солнышко выглянуло. Сейчас темя напечет. Жарко в сандалии. Солнышко-то солнышко, а вон какие тучи ходят. О, парилка, как в бане. Природа влагой напиталась. О, да уж лучше дождь. Опять зарядил. О, сандали влагой напитали. Великий потоп. Великий потоп. Льет и льет, как из ведра. Free yourself. Dance. Quay mặt đi, lên ghế thôi. Oh my god. No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
слилась. Там слинчики мои тут. Там понял, что там? Я понимать не хочу. Можете помочь подтолкнуть оттуда, блядь, давай. Смотри-ка, пятачок, блядь. Happy birthday, Golden. Happy birthday, Golden. Happy birthday. Значит, простые упражнения при болях в суставах. Делать как на видео 2 раза в день, утром и вечером. Пользуйтесь. Черт. Вы очень спешите, сударь? Да, очень спешу. Я просил бы вас пропустить меня вперед. Я прибыл первым и не пойду вторым. Очень сожалею, сударь, но я прибыл вторым, а пойду первым. Дайте мне бумагу. Бумагу, сударь, бумагу! Бумагу. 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 Черт. Oi, go. Oi, more passion, more passion, more passion, more energy, more footwork, more footwork, more. A small mocha caramel latte. Small caramel latte? Yes. Awesome. Thank you so much. You're welcome. Hit that note. Че, Кристин, может, наследника уже пора? Кого? Ребенка, мальчика. Второго? Ты чё, ебанул, что ли, совсем? Тебя что такие мысли страшные голову посещают? Ну, я говорю, наследника хочу себе. Нихуя заявлять. Ну, рожай сам. Ты сейчас прикалываешься, шутишь или нет? Нет, конечно. Ты мне такое не говори. Страшно стало сразу мне. Сходи лучше в танки поиграй. На компьютере. А что, так можно было, что ли? Дождь идет. Давай сначала закрой окно. Что с тобой? Почему ты ранена? Да я просто хотел его испробовать. Мой пистолет стреляет назад. Ну, что ж ты раньше не сказал? У тебя кровь, подожди. В чем дело? Ну, я опять хотела выстрелить. Могла бы предупредить хотя бы. Надо же. Это пистолет перевертыш. Сначала стреляет назад, потом вперед. Ну, а что ж ты раньше не сказал? У тебя кровь. Возьми пластырь.
my lashes. Do you think I should get a refill? Why are you doing that? Kimo, why are you doing that? Okay, yeah, you're pissing me off. Kimo, stop! 你别笑。做一个专业的演员吧。Есть оперативный Федоренко. Мне нужен номер, там был у вас такой отдел принятия жалоб от граждан. Номер телефона. 363-77. А? 363-77. 363 77. 67, спасибо. 77. А? 77. 87. Да 7. 3, 63, 67. 77. 3, 67, 73. 3, 63, 67. Спасибо. 363, 7. 07. Ой, Господи, да что ты? Вы что, семерку не можете понять, что ли? Да я слышу плохо, а вы кричите. А как вам говорить, если вы не слышите? 3, 63, 7. 6. 7. 6 и... 7. 6. Нахуй. 小日子的综艺有多会整活，你绝对想象不到。总的一幕发生了。可怜的小伙被吓得全身发抖，连逃跑都费劲。阳光大男孩从此再也不阳光了。第二个倒霉蛋是这位光头大叔，随着出租车缓缓驶出，噩梦的钟摆也向他倾斜。见过给他们来点刺激的。Парень решил раздать подарки бездомным на Рождество. И только взгляни на эмоции этого мужчины от новой куртки.
необходимо, но это любовь, это сила, это она нас породила. И то, что друг другу мы открывали, было без слов, но мы понимали. Падали вверх, и мы улетали. Падали вниз, но мы выживали. В зеркале глаз мы отражали. Что отпускали, то возвращалось. Это любовь и это сила. Две души от любви раскрыть. Две души от любви проявить. Две души от любви родить. Две души от любви. Сказали друг другу, будто были не собой. Что мы открывали друг другу, стало жечь огнем внутри. Что с тобой? Что мы посвящали друг другу, стало вдруг для нас чужим. Что мы сотворили друг с другом, что с тобой, что со мной.